Салям, Казахстан. С вами Ермек Нарамбай. И, к сожалению, мы обсуждаем неприятную новость. Вчера вечером, поздно вечером об этом узнал. И пытался это осмыслить, понять, как на это реагировать. Аблязов, по сути, написал донос властям с требованием снять Амирджана Косанова с выборов в связи с нарушением законодательства. Там речь идет о том, что он предъявляет первичный донос с Тараза. Два чувака пишут, подписываются под тем, что какие-то процедуры внутри движения Ул-Тагдаре были нарушены. Это ставит под сомнение юридические основания для правильного, выверенного выдвижения кандидата Амирджана Косанова на президентских выборах. И вот на этом основании написано заявление в Генеральную прокуратуру, в Центральную избирательную комиссию с требованием разобраться и отменить выдвижение Амирджана Косанова, провести проверку. Я все время призываю к единству. Я все время призываю к тому, чтобы оппозиция объединилась. Что там, где есть нестыковки, есть где противоречия, где есть недопонимание, сесть за стол переговоров, провести дискуссию в прямом эфире, задать друг другу вопросы, выяснить, где в чем не сходится. Потом уже дальше, снова в прямом эфире, говорить о том, что нас объединяет, и какие-то проекты объединяющие сделать. Например, я говорю, что нет никаких противоречий в митинге после выборов 10, 11, 12, 13 июня, который можно проводить 2, 3, 5 дней, неделю. Здесь никаких противоречий нету. Мы, оппозиция, должны объединиться в этом. Нет никаких противоречий в том, чтобы бороться с фальсификацией 9 числа, не отвлекаясь ни на какие митинги, ни на какие другие акции, сосредоточиться только на этом. Сегодня выходила Сузунагаша с Жамбульского района Алматинской области, с поселка Кайназар, девушка. Она говорит, что хочет выйти на выборы, но у нее нет напарника. Мама с детьми находится, муж на вахте, людей не хватает. И так на каждом участке, особенно ауылда. Ауылда адамдар жоқ, бақылаушылар жоқ, бақылаушылар жетпей жатыр. Сол үшін бізге көп адамдар керек. Нам нужно объединение оппозиции. И вместо этого Аблязов, вместо того, чтобы помочь народу вот в данный момент бороться с фальсификациями и добиться самим честных выборов, без всяких гарантий Назарбаева, без всяких гарантий и заявлений Токаева, которые он говорит, что обеспечить честные выборы. Нам это надо обеспечить. Мы 30 лет в оппозиции, в том числе тот же самый Аблязов, ничего не сделал, чтобы наблюдение было жесткое на всех участках. И 30 лет спустя мы сидим у разбитого корыта и не можем наблюдение наладить. У нас не хватает людей. 90% вот этой армии наблюдателей, они без опыта. Они никогда не были на выборах, даже как избиратели. У них нет опыта, как у наблюдателей. Они не знают, что делать, они не знают законодательства, они учатся на ходу. Урывками видео смотрят, инструкции читают. Многие не могут приехать на семинар из аула. Они смотрят это все по интернету. Хорошо, что есть интернет. И они сейчас учатся на ходу. И вот эта плохо обученная армия наблюдателей против превосходящих сил противника, при нехватке наблюдателей на участках, мы сейчас идем в бой. Нам сейчас нужно вырвать этот шанс для победы. Мухтар Кабулович, какие проблемы для вас выйти в эфир и высказать свои проблемы
свои тезисы, свои аргументы, свои факты по выборам. Давайте поспорим. Чего вы боитесь? Чего вы шарохаетесь по углам? 2 года убегаете от меня. Выходите. Вот это ваша трусость мне непонятна. Непрозрачность непонятна. Неадекватные действия непонятно. Сейчас народ выступает за выборы. Народ выступает за то, чтобы самому себе гарантировать честные выборы. И 9 числа будет Анракайская битва. А где будет отряд Аблязова? Будет обходить вокруг да около Анракайскую битву? И потом будет говорить: а, они проиграли, что с них возьмешь? А если бы ваш отряд был бы в этой битве? Может быть, это была бы как раз та капля, которая бы превозмогла бы противника, силы противника, которая бы оказала бы влияние на битву. Надо быть мудрее. Надо быть выше своих личностных каких-то отношений с Кусановым. Вы с Кусановым не дрались, как я дрался. У вас меньше противоречий, чем у меня. Но я его поддерживаю не потому, что он мне нравится, а потому что я считаю, на сегодняшний день это мощнейший сегодняшний шанс для страны выйти за свои узколичностные рамки, за те рамки, которые не позволяют вам лично, Мухтар Кабулович, понять сегодня сердце, ум страны, народа. Сегодня мы с вами могли бы оказать большую помощь стране, объединившись и выставив наблюдателей. А вместо этого вы производите какое-то впечатление мелкого, завистливого человека, который вставляет палки в колеса своей оппозиции, своему народу, своей общественности. Народ уже отворачивается от вас. Опрос проведите у себя на своей странице. Я опрос провел у себя. 10 тысяч человек проголосовало. Столько людей не участвует ни в одном социологическом опросе. Там максимум 2000 человек. И что показывает этот опрос? За Кусанова 65% выступает. 90% из них за наблюдение, за борьбу с фальсификациями. А за бойкот сколько? За бойкот раньше было 65%, сейчас 32%. Из этих 32% 70% за наблюдение против вашей позиции выступают. Ваши ДВКшники перешли на сторону косановцев. Ваши ДВКшники сейчас идут активно в наблюдатели. А вы остаетесь одни. И вы остаетесь вы одни с этими доносами своими. Я никогда не говорю, что вы КНБшник. А вы почему-то говорите про меня, КНБшник. Выставляйте свои аргументы, свои факты, свои документы. У вас же все генералы же были на взятках ваших. Ходили у вас на цыпочках. Где мои доносы? Покажите народу. Зато у меня вопросы есть к вам. С 2008 года гуляет в интернете видео со всеми доносами, которые написаны якобы вашей рукой. Там 20 человек, людей, лидеров оппозиции, на которых вы написали доносы. Или не вы. Там 3 сокамерника, на которых вы написали доносы. Или не вы. Я не знаю и я не утверждаю. Но я хотел бы просто элементарно вас спросить когда-то. И вы до сих пор убегаете от этого вопроса. Возьмите ручку. И возьмите в прямом эфире и напишите 40 слов. И спешите одну страницу. Прям пока рисуйте на глазах у видеокамеры. И покажите это всем. И мы сравним почерки. А вот так убегать нельзя и не надо. Если вы написали донос, так и скажите, почему вы написали донос. У вас там приставили пистолет к колбу. Но я сидел в этом месте. И ничего, мы выдержали. И Арон Атабек сидит там. И он доносы не пишет. И Вадим Курамшин сидел там.
И он доносы не писал. И Мухтар Джакишев пишет. Там что угодно, но только не доносы. Он пишет письма родным своим. Кто доносы пишет? Кто вообще в Казахстане из политиков, из оппозиции, попадая туда в командировку, писал доносы? Вы сейчас пишете доносы на Косанова. Пишите кому? Пишите властям, чтобы сняли Косанова? И что вы этим добьетесь? И кем вы станете после выборов? Кем? Выходите на прямой эфир со мной и скажите мне в лицо все, что у вас есть. А я вам скажу в лицо то, что у меня есть. Мы найдем противоречия, мы найдем то, что общее. И нам нужно сейчас, несмотря на взаимное презрение или взаимную неприязнь, находить общее и сейчас служить народу. Нам сейчас надо скинуть Назарбаева, Токаева, Нуратан. А между собой мы разберемся потом. Потом вы предъявите Косанову все свои претензии. После 9 числа можете сказать, вот до 9 числа я поддерживал Косанова с оговорками. А вот после 9 числа я могу сказать о нем все, что я думаю. Не надо во время выборов сейчас вытаскивать всю грязь, всю муть. Не можете поддержать Косанова, держитесь в стороне. Держите свой нейтралитет. И не мешайте со своим митингом 9 числа борьбе с фальсификациями. Людей мало, не надо отвлекать людей. И не надо их подставлять. 9 число это день выборов, и там агитация запрещена. Запрещена вдвойне. И вы это знаете. И людей будут избивать и оттаскивать людей как угодно. Власть на такое может пойти. Тем более она скажет, агитация запрещена. Мы на законных основаниях, даже при иностранных наблюдателях, можем их арестовать и убрать с дороги. Вы подставляете людей. А 10 числа, когда на руках будет протоколы первичные, когда будет видеозаписи, когда будет множество фальсификаций, когда Центральная избирательная комиссия, несмотря на сведения с участков, с 10 тысяч, будет объявлять Токаева победителем, не будет объявлять второй тур, не будет признавать правоту, правду, очевидность фактов в первичных протоколах с 10 тысяч участков, то вы в этом случае имеете право с нами вместе выйти на 10, 11, 12 число на митинги. Не надо быть таким завистливым, не надо быть таким узколобым. Надо своей башкой думать и смотреть хотя бы опросы. За вами осталось только 14% людей. Люди от вас отворачиваются. И вы это не понимаете до сих пор. И вы пытаетесь своими мелкотравчатыми, гнилыми своими движениями сейчас убрать Косанова. Вы сейчас бежите к Назарбаеву, чтобы он снял Косанова. Вы с человеческой точки зрения иногда смотрите на себя, как вы выглядите. И как на вас народ будет смотреть? Народ проклинать вас будет, вы понимаете меня? Подумайте своей башкой и сейчас принимайте правильное решение. Вам, народ, и я лично не прощу. И если что-то случится сейчас с кандидатурой Амиржана Косанова и его снимут до выборов, как сняли в свое время Серикжана Мамбеталина и партию Рухания в 2011 году, тогда мы попробуем разговаривать вместе с народом против вас на том языке, на котором вам будет более понятен, если до вас сейчас не доходит. Уходите в сторону, не мешайте народу. Не можете сейчас ввязаться в Анракайскую битву, хотя бы не помогайте врагам. Сегодня вы перешли на сторону врага. Сегодня вы помогаете джунгарам.